ВАЗ-2109, кто-то стучит в моторе. Вот такой вот стук. Это точно не снизу, по крайней мере мне так кажется. Снизу двигателя может стучать шатунный вкладыш, но это звук не тот. Там более глухой и жесткий. Здесь как бы стук клапана, но очень сильный и хлесткий. Сейчас надо будет разбирать клапанную крышку, снять и посмотреть, что там. Для того, чтобы поточнее послушать, можно прислонять палочку любую к двигателю, к его частям, и ухом к палке прислоняться и слушать. В данном случае звук доносится самый сильный вот с этого района. Поднял крышку, боялся, что рассухарился клапан. Это было бы страшно, нехорошо, пришлось бы головку снимать. Но нашел шайбу регулировочную. Вот я ее пинцетом сейчас достаю. Она превратилась в вогнутую тарелочку. Вот. И здесь ее под этим клапаном нету. То есть она просто вывалилась. Каким образом, я не представляю. Может быть, из того, что был очень большой зазор. Теперь смотрим сам распредвал. Хотя бы пальцем я его на выработку проверяю. Вижу, что кулачки не выработаны. Значит, остается вот этот вот. А вот этот кулачок подпорченный. Ну, по идее, нужно поменять распредвал и отрегулировать клапана. И все пройдет. Прежде чем менять распредвал, надо выставить его ГРМ, выставить по меткам. То есть вот на шкиве распредвала есть меточка. Вот она. Ее выставляем вот сюда вот. Прямо вот напротив этого ребра. А здесь с другой стороны, картера сцепления, есть лючок. Это все знают. Его открываем, резиночку снимаем и находим там метку. Положение коленвала, первый и четвертый цилиндр, верхней мерной точки. То есть нам яма не понадобится, все отсюда делается, с улицы. Ну, здесь придется, так как карбюраторная машина, снять трамблер и отвернуть топливный бензонасос. Чтобы отвернуть болт распредвала, он не прокрутился, вот сюда вот зубил такой, ставим сюда вот в дырочку, оно упирается там в шпильку с гайкой, и мощным ключом, длинным с головкой, отворачиваем против часовой стрелки этот болт. Болт откручен, распредвал стоит по меткам, шпонка, на которой сидит шкив, внизу. Этот вот натяжной ролик просто ослаблен, чтобы ремень ослаб. Сейчас стягиваем шкив внимательно, чтобы не потерять шпонку. Она улетит куда-нибудь туда. Если она улетит и там останется, а вы найдете другую шпонку, она останется, может попасть под ремень. Поэтому очень внимательно. Гайки постелей откручиваем по чуть-чуть, равномерно. Как бы крест-накрест. Ну, приблизительно. Это не очень важно, но лучше так сделать. Сначала на полоборотика все гайчики, потом еще на полоборотика, потом отвернутся все. Снимаем трамблер, у кого трамблер есть. И можно его пометить, если зажигание было хорошо выставлено, пометить, как он стоял. Теперь вот там в глубине есть сверху болтик, который крепит вот эту вот постель распредвала вот к этому корпусу. Надо его отвернуть. Насос у меня уже снят. Вот его шток. Вот он шатается, если его видно. Вот постель, эта часть снята. Болт, кстати, который сюда идет, у меня оказался под шестигранник на 5. Не знаю, штатный он или нет, но на всякий случай надо иметь такой шестигранник. Потом надо иметь будет уплотнение новое под эту вот штуку. Колечки продаются они, набор. И новый сальник распредвала. Сейчас я отверну вот эту вот гаечку, железочку тут огну, и вот эту постель вынется. Вот этот кулачок. Вот так он выглядит. Весь закруглился, съелся. Для сравнения, вот нормальный кулачок. В ту же сторону наклоненный. Будем менять распредвал.
Сам толкатель, где ставится регулировочная шайба, тоже весь слизанный кулачком распредвала, поэтому я его тоже буду менять на бэушный. Вот выглядит так вот хороший толкатель, а этот весь слизанный. Вот у меня хороший бэушный распредвал, я сразу на него одеваю сальник, так удобнее будет. Вот у него здесь есть набитая полоска, где сальник раньше работал, сточная. Я его надену до этой полоски, установлю. Теперь здесь я обрабатываю обезжиривателем, намажу тонким слоем герметика. Вот эти вот места, где будет постель распредвала садиться, тоже герметик, чтобы масло отсюда не проникало наружу. С этой стороны то же самое, стыки к постели с головкой, с поверхностью герметиком. Сначала обезжириваем. Значит, постели распредвалов затягиваются опять же равномерно. Смотрите, схема в книжке есть. Сначала немножко подтягиваем, не плотно прижимая постели. Постепенно все удавливаем, пружины нажимаются и постели садятся на место плотно. Вот выдавливается герметик из-под этих уплотнений. Гайки затягиваются окончательным моментом примерно 2-2,3 килограмма. Не больше. Не нужно перетягивать здесь с дури, иначе шпильки можно сорвать или гайки. Итак, шестерня на месте. Осталось только ролик натянуть, затянуть. И этот болт также затягивается. Вот сюда подставляется устройство типа зубила и затягивается. Тоже момент есть в книжках. Я затягиваю просто уже по своему опыту, без ключа. Значит, ничего не сбилось, то есть шестеренка как стояла на ремне, она даже не сбилась, снизу ничего не сбилось. То есть снял, поставил прямо на шпонку. Теперь нужно регулировать клапана, но у меня гараж холодный на улице, 0 градусов. Поэтому надо прогреть мотор, соответственно собрать, прогреть его до плюс там 30 градусов, чтобы он был тепленький в районе плюс 20. Иначе может возникнуть серьезная погрешность. На девятках у меня не было опыта, а вот на Волге был опыт при минусе. Регулировал клапана при минусовой температуре, потом их зажало. Насос можно было не отворачивать, эти гаечки. Шток встает в положении не нажатом, нейтральном. А так вот я все собрал. Сейчас я накину клапанную крышку со старой прокладкой и буду греть машину. Вот мотор работает, уже без стука. Все отлично, чисто. Осталось прогреть, отрегулировать клапана. Видео по регулировке у меня есть где-то отдельное.